И всем привет, ребята, и сегодня мы с вами будем строить, я буду показывать строить камин и лифт. Такой лифт не очень, если честно. И еще огромное спасибо за 3 подписчиков. Огромное. Короче, я устал. Ладно, давайте начнем строить все с лифта. Давайте, у меня тут ресурсы есть и для лифта, и для камина. Берем 2 блока, прорываем, берем вот это, берем липкий поршень, потом ставим сверху блок слизи. Тут прорываем еще 2 блока. Сюда вот это, редстоун всего лишь капельку. Дальше сверху ставим любой блок, а лучше обсидиан, который, любой не сдвигающийся блок. Сверху мы ставим кнопку. Стоп, смотрите, кнопка. Это у нас получается лифт. И вот сюда по краям ставим обсидиан. Потому что если мы не поставим обсидиан, сейчас покажу, что получится. Видите? Это фигня. Поэтому обсидиан ставим. Все, теперь смотрите. Давайте как будто вот. Допустим, вот лифт. Поднимает. Ой, застроил. Поднимает. Вот, допустим, на столько блоков. И вот сюда нужно вот зайти. Давайте вот тут поставим несколько блоков. Вот тут типа все стенка. Вот, давайте с вами попробуем. Так, видите, он уже начинает работать. Он уже хочет работать. Так. Смотрите, давайте. Вот. Хороший лифт, правда? Мне нравится. Дальше будем строить камин. Ой, это что? Нет, это старые постройки, вам это видеть не надо. Так, давайте сломаем это все. Я ломаю свой же механизм впервые в истории канала. Хотя нет, на канале я еще ни разу не ломал чужой дом. Поэтому не впервые. Кстати, да, впервые. Ай. Ой. Так, давайте тут начнем. Так, отойду подальше от своих старых построек. Вот, давайте тут начнем строить камин. Смотрите, берем вот так. Это что у нас, кстати, сейчас? Каменные кирпичи. Вот, делаем такую конструкцию 4 на 3 блока. Опа. Тут ставим сверху вот такую штуку. Тут ломаем 2 блока. Это, если что, не штука, а, короче, штука. Я не могу сказать, как она называется. Которая сверху. Вот это железные прутья. Дальше этот камень Нижнего мира. Туда ставим вдаль. Дальше огниво. Поджигаем это. И тут делаем трубу. Хотя, мне кажется, это самый легкий механизм в мире. Тут, стоп, я забыла один взять блок. Типа у нас идет дым. Вот. Так, где у меня... Вот. Иду в блоки. Шерсть. Беру белую шерсть. Смотрите, типа у нас идет дым. Так. Ой. Соберу по мне этот Майнкрафт. Лагает как фигня какая-то. Давайте вот так вот, типа у нас дым идет. А где наш кусок шерсти? Пипец, он-то сгорел. Вот, смотрите, типа у нас идет дым. Все, камин получился. Его тоже сломаем. А что поджигается все? Ну ладно, пусть само сгорит. Я его все подожгу. Вот так. Все, блоки все сгорели.
ребята, огромное спасибо вам за 3 подписчиков. Ну, это все равно как-то не очень маловато. Мне бы хотя бы 10. Хотя 3 подписчика, это не значит, что плохо. Наоборот, это идеально. Я все равно вижу один, как держу хоть 2. А тут сразу 3. Круто. Спасибо вам огромное. Ну вот я вам показал. Сейчас. Ну, думаю, хоть это видео будет популярным. Ладно. Всем пока. До следующего видео. Ладно. Пока. Все. Снял. Извините, ребят. Пока. И увидимся в следующем